Вот разобрали, получается, из-за скрипа. Вот шестерня. Она вот так болтается вот. Она хотя затянута вот. На холодной вроде ничего, она нагревается, видимо, что-то расширяется или что. Начинает скрип. Вот там внутри. Вон там. Скрипит. А вот эту старую оттуда еле снял. Вот это все вот обломилось аж. До того она туго там была установлена. Вот, а это новая. И какой-то скрип. Скрежет идет. Непонятно.